Привет, друзья! Хостер Гараж. Продолжаем наши гаражные посиделки. Сегодня у нас замена руля. Я думаю, подписчики уже видели его в постах Instagram. Здесь должна появиться, наверное, картинка. После этого поста он появится фотка на драйве. И я думаю, что как только мы получим возможность заиметь второй такой руль подменный и перешьем его, эта опция появится к заказу на наших аккаунтах к перешиву. То есть можно будет заказать спорт-руль с обменом на ваш, чтобы не ждать уже перешитый. Этот руль мы перешили для себя в таком виде экспериментальном. Мы сделали комбинацию двух цветов. В машине есть серый пластик и серая отделка комбинированного салона. Мы сделали серо-черный руль с черными косовыми вставками, достаточно дорого-богато смотрится, на мой взгляд. Руль сшит также с оригинальным кроем. Сейчас мы его будем ставить, старый снимать и смотреть, как это получится. Так, а пока мы готовимся к снятию старой баранки, вы посмотрите видос, как мы делали новый руль. Погнали в салон. Раз. Так, выставляем руль ровно. Подушку отщелкнули. Глушим. Ставим на замок. Снимаем аккумулятор. Теперь отключаем подушки. Раз. Сняли подушку. Так. Сняли разъем. Теперь сдергиваем руль. Опа-на. Легким движением снимаем руль, протаскивая аккуратненько разъемы. Все, вот. Заболванили.
Короче, от меня этому рулю лайк. Если вам понравился выпуск, ставим лайки, подписываемся на канал и ждем новые выпуски. Пока-пока, с вами был Хостер Гараж.